Здравствуйте, меня зовут Сультеев Марсель, я автор книги «Все о подсознании». Почему же мы очень часто копируем поведение своих родителей? Потому что в подсознании у нас стоит четкая программа «послушный ребенок». Потому что очень часто в детстве мы слышим фразу «слушайся меня, будь послушным». И получается, возникает парадокс. Не объясняют, в чем быть послушным, а говорят всеобъемлюще «будьте послушными». И тогда ребенок начинает копировать родителей безусловно. Вкусовые рецепторы. Кто-то из детей любит то, что любит папа, кто-то из детей любит то, что любит мама. Также парадокс заключается в том, что и негативные поступки тоже копируются, потому что они подходят под определение «будь послушным». Когда с детства не развиваешь критическое мышление, аналитическое мышление, не объясняешь ребенку, что такое хорошо и что такое плохо, а четко и утвердительно говоришь «слушайся меня», ребенок полностью становится послушным. И если ребенок видит, как папа с мамой расстроены, что задержали зарплату, он это тоже копирует и будет призывать тех начальников, которые тоже будут задерживать зарплату. Если папа видит, как дети непослушны на первый взгляд, он забывает о том, что дети копируют его поведение и поведение мамы тоже. Потому что когда-то родители, когда были детьми, тоже копировали поведение своих родителей. И если родители были хулиганами в школе, плохо учились, дети тоже это копируют. И послушны в том, что они просто хулиганы и просто не хотят учиться. Но более глубокая травма заключается в том, что часто бывает так, что если папа страдает алкоголизмом, то ребенок автоматически повторяет за папой. Это касаемо мужчин. Редко бывает касаемо женщин. Если мама была деспотична, если она была жестока, то мужчина, вырастая, находит копию мамы себе в жены. Это тоже идет по программе «послушный ребенок». Потому что когда-то он в детстве слышал «слушайтесь меня, будьте послушными».